Ассаламу алейкум, дорогие подписчики. Вот у нас такая погода, прекрасная, солнечная погода. Хотела сказать, что это люди, которые они это позитивнее, они никогда не берут к себе это какой-то там не раздражает от этого вокруг кто-то что-то говорит, что происходит. Спокойно они воспринимают. Вот смотрите, мне они пишут, я говорю, мир вам и спасибо большое. Мы должны быть так позитивнее. Это решение. Позитивнее мы должны быть. Потому что если мы все это берем в свою голову, будем это расстраиваться, раздражать. И, как они говорят, потом часто будем сказать, что надоели, устала, достала. Эти фразы, которые мы произносим, наш мозг принимает. Потом у нас будет проблема, как это, потери сон. Не можем уснуть вовремя. Потери памяти. Почему сейчас люди, они как это, у них с памятью проблемы? Почему рассеяние они? Потому что они вот так всегда раздраженные, они как это, проблемы в голове. Ой, это нету, ой, то и нету, то и нету. Нету, значит, это не твоя судьба. Вот у меня нету этой квартиры. Сидеть плакать, что ли? Нет, конечно. У меня нету мужа. Сидеть плакать, что мужа нету. Сидеть плакать, что мне любимый человек нету. Аллах любит меня. Аллах со мной всегда, правильно? У меня нету сейчас работы, ищу эту работу. Поиск работы. Сидеть плакать, что ли? Нет, конечно. У меня нету друзья. Сидеть плакать, что ли? Нет, конечно, не буду плакать. Я скажу, Аллах со мной всегда. Он со мной. Правильно? Поэтому мы должны быть позитивные люди, дорогие мои подписчики. Кто меня слышит, пожалуйста, не переживайте, не рыдайте, не плачьте, не грустите. Все будет хорошо. Все будет хорошо. Потому что Коран сообщит нам. Сейчас сура Аш-Шарх говорит, что после каждой тяжести есть облегчение. Вот смотрите. У меня это был случай, да, 93-й год, да? А после этого что со мной случилось? Я поехала, получила знания, диплом, с гордостью приехала. Не то, что прямо гордила, но с гордостью, это имею в виду, что с радостью я приехала. Мои родные как это радовались, это что она вот 5 лет она учила, она как это терпела. Это Африка, это непростая страна, правильно? Африка, жара, голодали где-то, где-то как это далеко от этой родителей, далеко от этой родины. Столько проблем, правильно? Терпела же, Аллах с терпеливым, правильно? Это наше аят терпение. 90 месяцев в Коране это говорит. Вот это кто? Позитивный человек тоже он будет терпеть. Позитивный человек будет терпеливый, понимаете? Вот, без терпения ничего это не получится, потому что терпение ключ всей нашей проблемы, понимаете? Вот. Как много о терпении говорит, 90 это раз, это же немало, правильно? Значит, это, мы должны это терпеть. Вот. Там я голодала, это в Африке. Жара, далеко от родней. После такой случай, который со мной случилось, правильно? Столько удар там было у меня. 4 удара я получила. Первый удар, что я брата потеряла. Второй, что наши это план разрушили. Брат, это план у него был 2 недели до этого, как это, его, это случай, что мы уедем в Москву или в Узбекистан, где-нибудь поступим в университет, правильно? Третий, что это мне как это насиловали. Четвертый, что это мальчику это резали ухо. Вот 4 удара я получила. Все это ударом, все это, как это, после этого я сразу поехала. Какая страна? Жара, голодаем, пост держим, как это терпим. И учимся язык, арабский язык такой тяжелый, трудный язык, как русский язык. Вот это ученые же говорят, самый тяжелый, трудный язык это арабский, русский и китайский. Очень трудный язык для меня был, очень легко арабский язык учить. Это милость Аллах, что он мне облегчил, помог мне, и очень легко мне удалось это учить арабский язык. Вот. Поэтому позитивный человек, он будет однозначно терпеливый. Поэтому терпим, как моя дочка говорит, мама, терпим, победим. Поэтому кто терпит, победа за этот человек. Хорошо? Позитивный человек однозначно должен быть терпеливым, потому что терпение ключ всей этой нашей проблемы. Без терпения мы это ничего не достигнем. Вот я 5 лет терпела в Африке, и после 5 лет у меня все потом получилось.
И приехала в хадж. Мой брат это как сюрприз сделал, поехал в хадж. Моя мечта сбилась, правильно? Моя мечта была, что поехать в хадж. Хотя бы один раз. Вот мой брат отправил в хадж. За папу мама смотрела, мечта тоже моя была, что папа, мама они это ничем не нуждались. Ну, карьеру строила. И что стать мама стала. Вот постепенно вот это как это получается, если мы терпим, если мы держим кулак в руку и еще уповаем на Аллаха, и связь держит на Аллаха, и Аллах помилует, и Он любит уповающийся, и у нас будет все вот так, иншаллах. Благодарю за внимание, дорогие мои подписчики.